В Російській Федерації закінчуються запаси радянської техніки. Путін захоче перемир'я. Зокрема, пише про це видання за економіст. Мовляв, навіть ключове питання не в не живій силі, тому що росіяни можуть знайти 25 тисяч щомісяця та тримати загальну чисельність 470 тисяч. Але, попри всі ці розмови, їм не визначає і про те, що у них там і воєнна економіка працює. Все одно, вони не здатні компенсувати свої приголомши втрати танків, броньованих машин піхоти та артилерії, а можуть лише витягувати зі схови. Ось і і при цьому ці запаси, які в них є, вони все, все одно пишуть, що вони не безмежні. Роман Григорович, Тобто, якщо говорити про спроможності ворога, про спро, так, в, в бронетехніці, в артилерії, в то з вашої точки зору, тобто Російська Федерація, які ще має можливості, як ви вважаєте? Ну ми ж аби з вами полгода. говоримо, від цифри, війна математика. все вчитається, Коли є цифри, допустимо. тех боевых бронированных машин, которые видны из космоса на складах россиян, а не все видны, их можно там чуть ли не по головам посчитать. Это уже сделано вдоль и копии. И когда есть, допустим, динамика уничтожения средств поражения российских, и есть цифры производства, то можно вычислить, когда россияне выйдут на нулевые складские остатки, так называемые. Когда у них на складах не останется тех. Но это на складах имеется в виду. Они будут производить в, этот, в это время определенное количество, которых будет точно недостаточно для поддержания интенсивности боев на данном уровне, как сейчас они есть. Все эти формулы рассчитываются, и в принципе мы с вами тоже неоднократно об этом говорили, где-то на конец года, опять же, все зависит от интенсивности. Если завтра примут решение, допустим, об замораживание боевых действий, так у них тогда к концу года ничего не закончится, потому что все останется то, что есть сейчас. А если э, не будет, э, за, за, допустим, замораживание боевых действий, чего очень сильно Путин хочет, почему же он и хочет заморозить? А Почему? Потому что все эти мирные темы, которые от Путина сейчас идут, для того, чтобы э, дать возможность накопить опять на стадах, накопить вооружение. А он, а он с, этой, с, этой, с этим количеством средств на складах, он просто на ноль выйдет на конец года. Вот, в принципе, это сейчас все подтверждают. Это а те, кто видит. Ну, это без, без проблем а с это все просчитывает, потому мы тоже не с своей головы это все берем. Это все понятно. Это тоже самая картина, как у Путина в прошлом году. Они когда вышли на нулевые ставки по э, снаряду. То есть где-то к концу лета прошлого года, начало осени, они вышли на нулевые складки. на, на в складах не осталось ни одного снаряда, и ни... но они производили в сутки 5-7 тысяч снарядов в сутки. Потому с 50 тысяч в сутки, они сползли на 5. А потом добрали еще на 5-7. Потом добрали еще 3-4 у Севера Каритова. Вот у них сейчас под 10 где-то, 9-10 тысяч они могут использовать снарядов. Не более того, их просто нет. И складов нет. Потому Путину надо остановиться. Для чего? Для того, чтобы произвести снаряды, закупить снаряды, положить на склад и потом опять начать боевые действия уже, опять же, теми же 60-50-60 тысяч по суткам. Та же картина с техникой, та же картина с, с боевыми бронированными машинами, теми же танками или, допустим, с, со стволами. Тоже проблема большая, потому что мы минусуем десятками в сутки, они столько их не производят, а поднимают все, что есть на складах, но склады закончатся на конец года. Путин это прекрасно понимает, потому нельзя ни в коем случае дать ему такую возможность заморозить боевые действия. Иначе он опять произведет, соскладирует, и опять, опять мы отгребем, как отгребли в 2022 году. То есть примерно такая же самая ситуация. В таком режиме его надо доводить, заставляя его поднимать практически все, что у него есть от складов, бросать на линию фронта, мы можем его уничтожать, у нас это хорошо получается, посмотрите с штаба, они там реальные, почему, в общем, подтверждают это и хлопцы с передка, особенно FPV, дрончики, которые работают ну, по-серьезному, по технике российской, то есть минусуют десятками единиц в сутки. И этот процесс нельзя ни в коем случае остановить. Есть еще некоторые моменты, связанные с российской техникой. Там по некоторым позициям могут, могут оставаться на складах очень много техники. Ну, допустим, танки там Т-64. Их там тысячи штук еще есть, но они их не поднимают и не ставят на колеса по одной причине. Их могут восстановить только заводы, которые их производили, типа Харьковского тракторного завода. Ну, он в Харькове, то есть, естественно, это эти 1064-х навсегда останутся металлоломом, на складах они их просто не поставят а на боевое дежурство. Ну, вот, вот так, если когда знаешь эту ситуацию, раскладываешь, у Путина конкретно проблема к концу года. Но самое интересное, то, что мы это знаем, это ладно, он это знает. Он это прекрасно знает, штаб, генштаб российский знает, сейчас судорожно ищут выход из, этого, из этой ситуации, либо остановить боевые действия, заморозить там под разными, под разными видами, или запросить у Китая и Северной Кореи. Но у них тоже не безграничные запасы, тем более боясь попасть под станции, особенно если для Китая Трамп зайдет на Белый дом, он не, не, так сказать, не отпустит Китай в этом смысле, задать За даві станці, при чому напрямую, от ви зокрема говорите про те, що не можна ні в якому разі заморожувати конфлікт. Вагдання Нью-Йорк Таймс пише про те, що Україна планує завершити бойові дії та почати перемовини з Російською Федерацією. Керівництво країни займається розробкою плану, який дасть змогу зупинити конфлікт, зазначає водання. Мовляв, зараз росіяни наближаються наближається до ключової дороги постачання на сході, а бої з кожним днем стають важчими та інтенсивнішими. Роман Григоровичу, а ви ну власне, от можете теж виходячи із інформаційного так порядку денного, те що ми маємо заяви, так від ну від, від політичного керівництва так, нашої країни, як ви вважаєте? Чи дійсно ну якби ви доходите до такого висновку? Ви з цим поводитись чи ні? Ну, это вот когда говорят, Украина собирается там сдаваться там, или замораживаться, тут не Украина. Так же самое, как и говорят, когда вот э, Америка там нам дает или не дает. Да не Америка. А Белый дом, то есть, опять же, не весь Белый дом, а конкретно Байден, э, Сталиван и что дают, то не дают, да, вот на данный момент. Та же самая картина, не Украина собирается там замораживать боевые действия, и не Украина создает э, какие-то площадки для мирных так называемых, а это заморозка практически капитуляции. Это не Украина. Это некоторые э, э, товарищи, по крайней мере, мы уже несколько раз о них говорили, об этих канцелярских крысах, которые носят среди э, еще раз усестных за стол переговоры. Им понравилось в 2022 году, скорее всего, на рахами или там хорошенько себе. Зерновая сделка им понравилась, потом она почила в Бозе, и им сейчас надо еще раз ее запустить. То есть там совсем не такие прямые, так сказать, задачи. То есть не задача, допустим, поднять вопрос о каком-то справедливом мире. Задача набить себе карманы на зерновой сделке, просунув ее через морское какой то морские какие-то отношения. Вот почему Эрдоган сейчас опять зацепился. Там конкретно дело в коррупции, то есть причем набить карман еще раз. А все остальное это, так сказать, прилагается, называется. Получится, не по, получится, не получится, не получится. Но ну, у них однозначно это не получится, как не получилось в 2022 году. Просто не получится по, по той причине, по которой, по которой не получилось у Порошенко в 2015 году просунуть через Верховную Раду статус Донбасса. Ну помните, как это было, да? То есть договорились они там на Минске втором на, на Минских просовывать статус статус Донбасса, то есть отделить его практически, от... и довольно-таки неплохо полетели. Просто вопрос в чем: ребята погибли, которые никакого отношения к этому идее Порошенко не имели, сдать Донбасс вот не имели, а гранаты полетели. Сейчас та же самая ситуация. То есть любая, любая идея сдать Крым, Донбасс, сухопутный коридор, то есть как-то э, нанести удар по суверенитету территориальной целостности э, в Украине приведет уже не, не гранаты, что полетят. То есть понимаете, что сейчас у миллионов людей на руках э, миллионы стволов. Э, то есть не гранаты полетят, и э, этого нельзя ни в коем случае допустить. Почему? Потому что Почему я и говорю постоянно: завязывать надо эту, эту, эту тему. Этим же вот канцелярским крысам, которые просто хотят себя, себе на зерновой сделке набить карманы, они затягивают страну, затягивают такие мирные, такие так называемые мирные соглашения. Но они могут просто плохо закончить. Вот такой, по пострелялками такие. а этого нельзя допустить, это уже ляжет россиянам плюс потому что они тут же воспользуются этой темой и нанесут удар. Потому здесь очень сложный такой момент, связанный с тем, что нельзя ни в коем случае раскачать ситуацию, но и нельзя дать возможность этим канцелярским крысам вообще эту тему проталкивать мирных замор заморозки и так далее и тому подобное. Вот, где, вот здесь есть дилемма, проблема. А для того, чтобы не давать, не давать, надо давить уже на политическое руководство, для того, чтобы оно заменило исполнительную власть замените этих 5-10 менеджеров, которые там хорошие, может быть, ларечники, но плохие политики, это уж точно, а тем более вообще никакие военные, это же уже тоже понятно. То есть менять надо исполнительную власть, снять, этот, снять эту проблему вообще с Украины и дальше вернуться, в конце концов, к Конституции Украины, не надо ее на паузу ставить то ставители потом могут за это ответить довольно-таки серьезно. Потому вернуться к Конституции Украины, к территориальной целостности, суверенитету государства, так как это забито в присяге любого военнослужащего, который он дает народу Украины. То есть вот к чему надо вернуться. Надо давить, давить на политическое руководство разными механизмами, но вопрос смены исполнительной власти уж точно должен, он давно уже перезрел, причем вместе сменить власть а вместе с этими идеями больными, связанными с заморозкой э, боевых действий и с контактами, кроме огневых, с нашим противником.